просто. Короче, две собаки сегодня в загоне погибли. Вот, нахуй. У одного и у второго. Нет, Вот одного так уха. вот, уши оторваны, С нахуй. одной стороны у обоих нет. У кобеля вот пробита дырка, нахуй, здесь. Поломаны здесь ребра. Вот здесь все пустое. Каша. У второго кобеля вот от шеи и до жопы нету ни хребта, ни ребер, нахуй. Просто вот лапы и кишки, блядь. Всё. И это все буквально в течение там 40 минут, да, наверное, произошло? Вот собака, С блядь. начала загона. Все, собаки нету, нахуй. Так я говорю, ебашили б кабанов, они бы их хватали. Я открыл им рты, посмотрел, во рту ни куска щетины нету кабани. Волки